Всем привет! Сегодня мы будем играть Готика 1. То есть Готика 4 Аркания. Ладно, давайте начнем новую игру. Игра охренена. На низкой я пройду эту игру. Земля была в огне. Слушаем. Роберт Слушайте. был мертв, а его королевство распалось. Корона перешла к воину Иноса который назвался Робором Третьим и поклялся восстановить умирающее государство. Судьба, казалось, была на его стороне. Вскоре Робор Третий подчинил себе весь континент. Но когда король отправился в море, чтобы присоединить южные острова, тьма окутала его и омрачила его радость. Когда его войска прибыли на остров Арган и захватили Дарняру, казалось, что его разум лишь трепещущий огонек во тьме. Амулет. Я. Мы должны сражаться. Сражаться! Сражаться! Генералы Робора подчинились ему. своих людей на запад острова, Али на восток, чтобы осадить город Сетарьев. Итак, друзья, начинаем с мы будем, друзья. При стрельбе из лука целитесь в голову, чтобы нанести больше урона. Это первая хорошая зацепка. Но игра потрясающая, мне нравится уже по заставочке такой небольшой это не слепое прохождение а такое я уже играл немножко дошел до пятого уровня да с каждым уровнем появляется больше маны больше здоровья больше выносливости все проявляется ладно начинаем это первая миссия робах третий у меня глава первая робах третий ну, первое Тихо. Мне нужны тишина и спокойствие. Так, моя задача бы осматриваться. Так, это у нас первое такое задание у нас. Мы стали королем Мы как король с огненным мечом. Хорошо. Чтобы осматриваться мышью Хорошо Буду проходить я в каждой серии по два задания Это первое только вступление второе мы будем играть потом уже Да, она большая. Хорошо Они быстро сгорают с одного раза Все сгорели его удара меча. Итак, идем дальше. Нет, нет, нет. Блин, отвлекся немножко. Я... Никто меня никогда не победит. Хорошо, идем дальше. Это павшие рыцари, что ли? Павшие мои рыцари. Довольно много им, друзья. Архидемон. А, на говнюк стран, питец. О нет. возьмем есть победа да, да. хорошо дальше идем открыт о вот это друзья сложно я играл за друзья вот эти вещи видите, видите магии. надо защищаться от них убили одного мага. Ч ⁇ возьми. Блин. Ч ⁇ не успел. Убили, но это еще не все, друзья. Мы горим немножко по идее, его на бессмертный, потому что сон. Говнюки сраные. А там и маги еще видно были. Так, одного мага убили мы. Падши паладины здесь еще круто. Паладины уже идут. Черт, еще больше горел. Ну, а, все, понял, как его убивать их надо. А может и нет, я не понял. Архитектор, все, друзья, это, это конец дороги конец миссии, то есть первое задание А, нет. Ты меня разлил. Все, что ли? Убил? У него еще меньше здоровья было. Вернись, вернись и сразись со мной. Архидемон. Так. Короче, мы, друзья, прошли такое небольшую задание. О, пауки, это круто. Все, друзья, мы начинаем уже настоящий нам местный сезон. Все в порядке? Айви? Тебе опять кошмар приснился? Да, и король в пещере. Это потому, что ты весь день проспал. Ты специально пришла сюда, чтобы вывести меня из себя? Нет, мой отец ищет тебя. Громаж, что ему нужно? Понятия не имею. Но настроение у него очень плохое. Пожалуй, тогда стоит пойти поговорить с ним. Так, ну вот здание. Так. Как насчет поцелуя? Не сейчас. Ладно, давай. Так. Это круто. Давайте посмотрим, что здесь у нас. В сундуке. Ой, это яблочко. Это круто очень. Когда здесь пойти спать. Э, хочется все друзья. У нас такая штучка есть, да? Но это я брать не буду. Ладно, идем тогда, друзья. Эм... Аха, красный, ману. Желтый здоровье. А, в... желтый вносливый, здоровье, красный, мало синий. Хорошо. Вносливость. А как здесь бегать, друзья? Так, наверное, да? Я не знаю, как я бегать. А, это, выносливость так здесь только так можно бегать. Вот так он быстро бегает и выносливость. Вот такой. О, о, день, о. Ну, здесь еще задание знаете, как выглядит. Короче, задание, а здесь бежать, драться с выносливостью. Это здесь мы были наверное сами от того сила удара. Отсюда ну, зависит. Ладно. Смотрим. И чем же это ты занимаешься у меня за спиной? А, ты об этом? Я все объясню. В самом деле? Я лишь хочу чему-нибудь научиться. Ну да, конечно. А моя овца умеет танцевать. Держись подальше от моей дочери. От твоей дочери? А, ну конечно, мы а, хотели сохранить целомудренность до свадьбы. Я. А... Хочу стать достопочтенным человеком. Ты хочешь жениться на моей дочери? Я люблю ее, а она любит меня. Подумаешь, любит. Прежде чем ты женишься на Айви, тебе нужно будет пройти три испытания. Это традиция моей семьи. Три испытания? Ну ладно, и что нужно делать? Три испытания? Ну ладно, и что нужно делать? Ты знаешь, где находится могила Мелгана? В его склепе, сразу же за фермой Кнута. Верно. Тебе нужно войти в склеп, взять с могилы Мелгона его кинжал и принести его мне. Так, хорошо, друзья. Mm. Э, у нас здесь такое, короче. Э, мы выполнили наше задание, а не простой разговор. Так уж и быть. И думаю, мы закончим на этом мою первую серию. Вторую серию мы начнем вот там уже в тех краях э, тоже две серии, думаю это будет очень.